Михан, ты поймал медузу? Да, бля, я думал, она какая-то Побольше, да? Посимпатичнее. Ну, Олег, Соня руку. Давай сам. Да не, я что-то не хочу. Да ну ее нахуй, вдруг ебанет его. Ебанет? Да не должно, да? Фу, бля, как жалею его. Слайм, да? Аккуратнее надо с ним быть. А он уже порвался. Рвутся, бля. Ты рад? Типа... да, вот, я понял. Сейчас я покажу, он все время мечтал, вот, увидеть его так.